щуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю в тот же миг. Потерянде. Мяуч, тут его нет. И тут тоже. Привет, Маруся. Привет. Варя, Миша, привет. Космонавт Динок к полету готов, а медвежонок Боба потерялся. Опять? Ну ничего, Маруся, найдется. А вдруг не найдется? Космический корабль не может лететь без капитана. Может дать объявление? Медвежонок Боба потерялся. Или загадать желание. Мяуч, я хочу, чтобы Боба нашелся. Так бы сразу и сказала. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю в тот же миг. Добро пожаловать в Потеряндию, страну потерянных вещей. Ого! Так вот куда все попадает. Ну вот, кто-то только что потерял тапок. Как мягко. Мяуч, не отвлекайся, надо найти Бобу. Боба! Это же мой носок. Я скучал. Ха! Мой карандашик. Эх. Ага, нашелся. Боба? Не, мой вчерашний обед. Ну где же ты? Боба! Маруся! Вечно он теряется в самый неподходящий момент. Вредный медвежонок. Маруся, там был Боба. Где? Маруся, я иду на это только ради тебя. Спасибо, Мяуч. Варя, поехали. Ю-ху! Мяуч, смотри, там внизу Боба. Внизу? Маруся, мне и так страшно. Мама! Боба, наконец-то я нашла тебя! Ты что? Пойдем домой. Нет, Маруся,
там ты меня опять потеряешь. Разве я тебя теряла? А кто меня оставил под столом? И в песочнице, и на качелях, на скамейке, и даже под кроватью. А я думала, ты сам терялся из вредности. Прости меня, я не специально. Маруся! Маруся, мы думали, вы тоже потерялись. Хватит уже теряться. Мяуч, верни нас обратно. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю толчжими. Маруся, вижу, вы нашли своего медвежонка. Больше не теряйте. Спасибо, Эмма Карловна. Чтобы вещи не терялись, Маруся, их надо всегда класть на свои места. Кстати, а где мой монокль? Эмма Карловна, он же у вас в руке. Капитан Боба завершил свой полет. Вот теперь это твое место, Боба. А вы слышали, одна зебра так сильно чихнула, что потеряла все полоски. Танцуй, танцуй! А эта девочка в красном платье ногой так бац! Бац! Ага, а танцующего осьминога помните? Уже Мурмур вернулись. А я тут заждался. И почему котов не пускают на мюзиклы? Мяуч, как жаль, что ты не видел, как там танцуют. Это было блестяще. Я знаю, знаю. Мяуч, я хочу, чтобы мы все научились так же здорово танцевать. Чуч-мяуч, фурлык-мулык, исполняю толчжемик. Ух ты! Смотрите, как я умею. А я балетер, то есть балерун. Ты такой не один, Миша. Тысяча когтей. Мой хвост не чувствует ритма. Потому что просто так танцевать скучно. Давайте еще играть. А у нас получится? Миша, в мюзикле актеры все делали в танце. И мы сможем. Море волнуется раз. Море волнуется два. Мяуч, когда Маруся скажет «замри», надо замереть и не двигаться. Море волнуется три. Морская фигура на месте «замри». А почему никто не замирает? Маруся, мы не можем остановиться. Ладно, давайте тогда в футбол поиграем. Классный танец, Миша! Жаль, что гол пропустил. Танцы и футбол – это сложно. Может, в жмурке? Я иду, куда зовет танец. Да, в жмурке нам тоже не поиграть. Может, поесть? Я проголодался. Пойдем ко мне, папа нас накормит. Мяу.
приготовлю вам омлет. Или не омлет. Потушу я вам рагу. Или не смогу. Утанцевал прямо на скамейку. Ну вот, так и не поели. Зато потанцевали. Что это там? Это у Эммы Карловны. Пойдем посмотрим? Ты хотела сказать, потанцуем, посмотрим. Эмме Карловне надо помочь. Чмюч, фурлык, мурлык, исполняю в тот же миг. Как я здесь оказалась? Ничего не понимаю. Я же вроде убирала. Почему беспорядка стало только больше? Эмма Карловна, мы вам поможем. Буду вам очень признательна, милые дети. Да, теперь намного лучше. Все-таки не стоит делать два дела одновременно. А лучше сразу три. Шучу, шучу. Странно. Я так сильно устала, будто весь день танцевала. Это все давление. По радио передавали. Ой, мы же совсем забыли про папу. Пап, держи. Приготовишь нам рагу? Вот теперь я помогу. Мяуч, ты не все заклинание отменил? Не знаю. Такое в моей практике впервые. Маруся, похоже, твой папа просто любит готовить. И это его вдохновляет. А меня вдохновляет футбол. Сыграем после обеда? Я теперь ни один гол не пропущу. Договорились. А вы слышали, одна девочка так быстро кружилась, что превратилась в кружок. Вместе навсегда. Я отметила место, где мы спрячем клад. Отцепитесь, маленькие ежики. Это не ежики, Мяуч, это репей. Мяу. Ну что мы положим в коробку? Можно гайки. Нет, лучше пластилиновых гномиков. Маруся, мы всегда делаем только по-твоему. Надоело. Мы отдельный клад закопаем. Пошли, Миша. Варя, ну я уже устал копать. Ай. Ну вот, опять мы поссорились. Мяуч, хочу, чтобы мы с Варей все делали вместе. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю в тот же миг. Мургурчики. Маруся, ты чего меня схватила? Отдай руку. Это не я, это волшебство, чтобы мы не ссорились. Опять
пусть Мяуч срочно нас разлепят. Мяуч, хочу. Мяуч? Куда же он делся? И что теперь делать? Маруся, Вара, давайте уже вместе играть. Только не вклад. Эх, тогда в догонялки. Лучше и в прятки, и в догонялки. Только не ссорьтесь. Вечереет, пора надеть кофточки. Сейчас, мамочка. Эй, Миша, подожди. Как я объясню маме, что не могу надеть кофточку вместе с Марусей? А домой я как пойду? Или мне у вас теперь ночевать? Нам надо срочно найти Мяуча. Нам туда, Мяуч наверняка в дубле. Нет, туда, у магазина огрызок огурца. Мяуч любит огурчики. Проверим Марусину версию. Колючка шерсти Мяуча! Мяуч в одной из коробок. Разрази мои усы! Я вас заждался. Тут темно, пахнет пылью и немного огурчиками. Сейчас, Мяуч, мы разберем коробки. Вдруг Амма Карловна нас заметит. Тогда предупреди нас, когда она появится. Амма Карловна возвращается. А тут беспорядок. Задержи ее, Миша. Надо действовать вместе, раз у нас рука общая. Здравствуйте, Амма Карловна. А что это за штуковина? Что с ней делают? Добрый день, Миша. Это старинный калькулятор. Он работает так. Раз, два, три. Та-дам! Мяуч, выходи! Пусто. Сил не хватает. Давай вместе. Свобода! Что ты там делал, Мяуч? Я залез в коробку с огурчиками, а Эмма Карловна убрала ее в темницу. Мяуч, расколдуй нас, пожалуйста. Мы с Варей теперь будем всегда договариваться. Да, научились, пока тебя спасали. Рад, что мое волшебство помогло. Чуч, мяуч, фурлык, мурлык, исполняю труджик. Эмма Карловна, а можно по полу на счетах кататься? Я не пробовала, Миша, и вам не советую. Массировать спину. Счеты не для того, чтобы считать позвонки, Миша. Ничего не понимает эта Эмма Карловна. Миша, иди к нам. Нас мама ждет. До свидания, Эмма Карловна. Давай положим гномиков, как ты хотела. И гайку, как ты хотела. Это будет клад нашей дружбы. А вы слышали, на солнце стало так жарко, что солнечные зайчики перепрыгнули на Луну. Шерлок Нос.
вкусно пахнет летом. В такой день лучше всего устраивать гонки на самокатах. По-моему, Маруся, пахнет самыми обыкновенными ромашками и водой из шланга. Мяуч, Варя с Мишей придумали новую игру. Похоже, это новый вид пряток. Сами прячутся, сами себя ищут. Мне нравится. Миша, Варя, мы с вами. Мы сейчас прячемся или ищем? Ищем. А что ищем? У Маруси, то есть у нас Марусин самокат пропал. Что? Вот просто взял и пропал? Я совсем чуточку прокатился, а потом он исчез. А теперь пахнет хорошим расследованием. А может, его Эмма Карловна взяла? Нет-нет-нет. Эмма Карловна только по субботам катается, а сегодня вторник. Мы весь двор обыскали и ничего не нашли. Маруся, прости. Кажется, самокат насовсем пропал. Я знаю, что делать. Мяуч, я хочу научиться находить потерянные вещи. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю толчками! И правда, ромашками пахнет. У тебя усики, как у соседского барбоса. Ого! Здорово! Я теперь настоящая ищейка. Называйте меня Шерлок Нос. Тогда я доктор Мяуч. Начинайте расследование, коллега. Дело было так. Миша, а где ты ковер взял? Какой ковер? Ой, сбилась. Элементарно, Маруся. Тебя отвлек запах пыльного ковра. Дело было так. Миша, разве сегодня шел дождь из булочек? Ну точно, вторник же. А по вторникам мама печет булочки. Шерлок Нос снова сбился со следа. Маруся, попробуй еще разок. Есть след. Ты куда? Какой я Шерлок Нос, если не могу найти свой собственный самокат? Мяуч, не нужен мне этот нюх. Верни все обратно. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю толчками. И как мы теперь самокат найдем? Элементарно. Может, надо просто осмотреться по сторонам? А следы-то мы не заметили. Варя, кто еще был во дворе? Вадим Петрович. Точно. Вадим Петрович, здрасте. Это вам. И вам доброго дня. Вот это чудеса. Маруся, у тебя талант ищейки. Благодарю. Пожалуйста, а помогите и вы нам кое-что найти.
Вы могли быть свидетелем таинственного похищения. Ого! Он такой розовый. На боку царапина. Две царапины. А еще два колеса и руль. Загадка? А ну-ка угадаю. Самокат? Да, точно! Лежал посреди двора брошенный? Да. Да. Ура! Получилось! Спасибо! Не оставляйте свои вещи без присмотра. Хорошо! Коллега, дело закрыто. Итак, доктор Мяуч, нами доказано, что внимательность ничуть не хуже собачьего нюха. Совершенно с вами согласен, коллега. А теперь гонки! А вы знаете, одна бабушка так сильно хотела велосипед, что вырастила его на огороде. Волшебный прием! Смотрите, что у меня есть. Это ко мне зубная фея приходила. Скажешь тоже, Миша. Зубные феи только в сказках бывают. Ух ты, какая красивая медалька. Мяуч, я тоже хочу, чтобы ко мне пришла зубная фея. Чуч-мяуч, фурлык-мурлык, исполняю волшебство! Здравствуйте, дети! Я зубная фея. Прилетела посмотреть ваши зубки. А это еще зачем? Я думала, мне просто медальку дадут, и все. Маруся, ты разве не знала? Зубная фея – главный зубной врач. Она проверяет зубки и лечит их, если нужно. Ну, кто первый покажет мне свои зубки? Кто самый смелый? Известно кто. Мяуч волшебный. Отличные зубы! Вот что значит есть не леденцы, а огурцы. Кто следующий? Ну ж нет! Маруся, ты чего? Это же не страшно. Зуб даю. В смысле, уст даю. Ну же, Маруся, покажи мне свои зубки. Ни за что! Я вам не дамся. Варя, Миша, Мяуч, вы со мной? Ну да. Один за всех. Мяуч. Ладно, ладно. И все за одного. Первый раз с таким сталкиваюсь. Да. И что же советуют делать в подобных случаях? Ха, вот, нашла. Это клубничкой пахнет. Как красиво. Миша, стой, это же зубная паста клубничная. Да, меня эта зубная паста однажды так заворожила, что я за один раз 8 тюбиков использовал. Ты нас не проведешь, зубная фея. Ах, да! Ай, ай! Щекотно! Ничего не выйдет, зубная фея. Вот! Ну и ладно. Не хотите и не надо. Полечу назад в волшебную страну. Фух, избавились наконец-то. Вот приставучая какая. Маруся, а почему ты не хочешь показать фее зубы? Она же совсем не страшная. Да я...
Опять она? Маруся, смотри, какой гамак! Замурчательный. Хороший. А пахнет как зубной пастой, что ли? Конечно, он же из зубных нитей. Я так и знала! Миша, давай вместе! Тебе нас не обхитрить, зубная фея! Ах, я сделала все, что могла! Странные дети! А я бы показала фее свои зубы. И я! Я вообще у зубной феи на приеме 14 раз был, и ничего. Да не могу я! Как я пойду к зубной фее с вот этим? Мой шатается зуб. Вот именно! Зубная фея, как увидит, сразу заругает. Маруся, этот временный зуб скоро выпадет, а на его месте вырастет новый, коренной. У всех детей так происходит. Вот и у меня выпал зуб. За что, думаешь, я медаль получил? Смотри! Так значит, зря я боялась зубной феи? Ладно, я готова. Только пойдемте все вместе. Молодец, Маруся! Хорошие зубки! А чтобы шатающийся зубик поскорее выпал, съешь огурчик. Огурчик? Только со мной поделись. Поздравляю, Маруся! Здорово! А теперь мне пора. У меня акула на прием записана. До свидания, дети! До свидания! Ой, Мяуч, у тебя же на сегодня второе волшебство осталось. Мяуч, хочу, чтобы ни один ребенок на свете не боялся зубных врачей. Щуч, мяуч, урлык, мурлык, исполняю тот же микс. Желание исполнено. А вы слышали, что одна девочка ела-ела леденец и заледенела?